нас пришли проводить. Главный конструктор Центра управления полетами Александр Викторович Кочетков. Заведующая отделом обучения космонавтов Ирина Викторовна Луханова. Ответственная за психологическую и идеологическую подготовку кадров Мальчика Лена Васильевна. Кажется, я понял, в чем дело. Надо заветное слово сказать. Вся надежда на главного конструктора Александра Викторовича. Александр Викторович, вам слово. дорогие педагоги, я от всего сердца поздравляю вас с этим прекрасным профессиональным праздником Днем Учителя. Переполняет гордость за выбранную профессию, потому что не только мы учим, мы еще и воспитываем, даем путевку в жизнь, а работать а, в профессиональном образовании – ну, вдвойне приятнее, потому что это двойной праздник. Вчера был день профтехобразования, 5 числа международный день учителя, поэтому здоровья вам, успехов, спокойствия и самое главное мирного неба над головой. Ну и в свою очередь мне хотелось бы вручить грамоты, почетные грамоты Управления образования и науки Тамбовской области нашим педагогам. Награждается Беспалов Владимир Ильич, руководитель Безосвязи. Николаевич. И также почетной грамотой награждается Третьякова Таисия Викторовна. земли вы в ладони детские кладете. Вы а — облот надежды и любви. Красотой вы мир спасете. С музыкальным поздравлением к вам Невзоров Александр с песней «Не забывай». Мы приближаемся к созвездию Овна Человека, рожденного под этим знаком, вы узнаете сразу Если вам случится вступить с ним в спорт, то вы, конечно же, проиграете Знак, принадлежащий стихии огня, самый воинственный из всех знаков Содиака Овен постоянно находится в состоянии деятельности Он генератор гениальных идей, организовывать окружающих на воплощение этих идей Жизнь у него получается просто замечательно. Мы отправляемся к созвездию Тельца. Название этого знака говорит само за себя. Уравновешенный, медлительный, прямо, но зато надежный. Друзей у Тельца гораздо, гораздо, больше, чем врагов. К тому же для друзей он готов на все. Даже... Фокс с композицией «Все во мне». характер обусловлен тем, что раки существуют в двух стихиях, как на земле, так и в воде. Рак хорошо работает с информацией и умеет ее выгодно подать. Он на месте там, где требуется дипломат. Рак силен в выполнении реальных задач, успех которых нагляден и материален. Для вас звучит песня «Ты и я в исполнении Деревянной Алены». завтрашних ваших учеников. Встречайте, выпускник 2013 года, лауреат регионального фестиваля «Студенческая весна» Попов Олег. Александров Владислав Николаевич. созвездие у нас на пути это созвездие мудрость всю жизнь мы будем благодарны за все чему вы научили нас ждут экватор круг полярный небесный свод, морские мили спасибо вам за перспективы за кругозор и романтичность, за что за то что вы душой красивой и уважаем в каждом личность владимировна Краснова. И что я вижу сегодня в вас всем. И от всей души, от всего сердца я поздравляю вас всех с нашим замечательным профессиональным праздником. Этот человек, который ведет за собой другого всю жизнь. И нас, учителей, кто-то тоже этому я, я недавно была в больнице, потому что болит колено. Делал мне врач-хирург Олдер. А я тряслась и боялась и говорю, вот какая у вас замечательная профессия врача. Вы, перед вами Ниц и президенты падают, когда они заболевают. А он мне в ответ Магомедов и говорит, нет, Жанна Владимировна, а врачом-то нас сделали мы, учителя. Поэтому вы-то у нас это выше, чем мы. По значимости. Так вот я хочу вам сказать что нам дано в жизни такое дело, которое мы должны всегда исполнять очень добросовестно, очень качественно. Перед нами души человеческие, перед нами дети. Поэтому мы их должны, как говорится, лелеять и терпеть. Сегодня вас пришла поздравить выпускница 1983 года, солистка народного ансамбля «Белая верба» Варникова Елена. чаще всего легки в общении и умеют уравновешенный характер. Это эстеты, люди искусства, которые всю сознательную жизнь мечется в поисках идеала. Люди, рожденные под этим знаком зодиака, несомненно притягательны и желанны, как все недосягаемое в этой жизни. И Попов Сергей с танцевальной композицией «Бачатов». На истинный путь наставляли, мы знаем, что только добра нам желали. Встречайте, руководитель вокальной студии Самородова Ирина Сергеевна и студенты четвертого курса Высокого Алиса. Компетенция, программа, срочно все, как телеграмма, двойки, нервы, кроволок, ученик, глядящий в пол. Конкурс, праздник, совещание, для родителей собрание, а отец, занимательный конец. На сцене выпускница 2007 года, дважды лауреат всероссийского фестиваля «Студенческая весна» Шаталова Людмила. that's my учителями вас зовут по праву, и звание это выше всех на свете. Себя вы отдаете без остатка, неся в персонале вновь и вновь. Мы вам желаем счастья и достатка, от нас цветы, улыбки и любовь. С праздником, дорогие педагоги! На этом наш концерт окончен.